Здравствуйте, с вами Юрий Дзеркаль. Пишем вторую часть работы ремонта постели головки блока цилиндров Ford CDI. Случай, конечно, очень-очень интересный. Я сколько этих постелей видел, но такого как бы не видел. Разорвана даже первая шейка. Все остальное целое, разорвана первая шейка. Фактически деталь, которую можно выкинуть, и как бы я, наверное, еще год назад не был бы готов к такой работе. Что я хочу с этим всем сделать? Я хочу ее так же само вырезать, так как это показано в части первой. Высечь. Вырежу нижнюю часть, вот здесь вот. Зачищу себе площадку перпендикулярную. Сделаю вставку, которую сюда закреплю 5 винтами и сверху прижму вот этими крепежными болтами. Для чего это все дело делается так? Эту конструкцию можно было бы рассечь и здесь вроде бы, но коли она связана этим местом и этим, а это здесь является, наверное, по всей видимости, есть успокоитель, висит башмак для цепи, и еще такой выполнены какие-то крепления, я даже не знаю. Поэтому я принял решение, что я делаю цельную монолитную вот такую вот конструкцию. Вот. Конструкция будет отсюда, завязана с плитой так и с выходом на вот это все. Давайте посмотрим, что у меня из этого всего выйдет. Сейчас начнем фрезеровать, резать. Что-то подетально буду показывать, что-то не буду. Ну, сборку уже увидят все. Вам приятного просмотра, мне удачи в работе. С вами Юрий Дзеркаль. Итак, если вам это все видно, я начал это все фрезеровать, не спеша, потихоньку. Спешить особо здесь некуда, хотя иногда эта медленность, она меня убивает. Тише едешь, дальше будешь. Вот есть рез. И так потихонечку, в глубину миллиметр за миллиметром, я срежу переднюю часть крышки. Сейчас опять вниз. И все по новой. Вот это вот место будет подрезано дисковой фрезой. И площадка будет вычищена торцевой фрезой после всего этого. Теперь я уже вам покажу окончательный вид. В итоге прорезано здесь, прорезано в этом месте, рассечено. Думал я, что буду резать дисковой фрезой. Получается, режу ножовочным полотном. Дисковая фреза нужна очень большого диаметра, где-то диаметром 140-150, для того, чтобы сделать этот рез, чтобы была нормальная оправка, нормальное крепление. Это тоже чревато по-своему. Они не бывают очень тонкие, эти фрезы, в таком диаметре уже. Толщина большая, может деталь подорвать. Я перед этим говорил, тише едешь, дальше будешь. Ножовочным полотном потихонечку все вырежется. И все будет хорошо. Если вам видно, вот есть уже прорезь. Вот завод полотна, видите сколько. С этой стороны тоже. Вот, полотно входит. Так что потихоньку все выйдет. Ну вот, отфрезеровал я деталь. Конечно, с небольшим перерывом или с большим перерывом, где-то в неделю я взял на передумку, на передышку. Начал я это все дело по новой. Вот уже отфрезерованный сюда брусочек, видите, вставочка есть. Имеет она такую вот форму, кое-что уже размечено. Сейчас давайте будем пробовать это все дело отфрезеровывать. И из безнадежного куска металла попробуем сделать
живую настоящую вещь, которая еще послужит и поедет, поработает для человека и вообще для общества. Смотрим, что с ней будет происходить дальше. Для этого я уже выставил синусный стол. Сейчас это все ставить на синусный стол. Начну раскрывать все масляные, все каналы, все, что можно открыть без фрезеровки, а потом начну фрезеровать, придавать ей форму. Смотрим. Спасибо всем за внимание. С вами Юрий Дзеркаль. Вот как раз сейчас идет процесс фрезеровки. Что до этого было сделано? До этого было сделано, заведены основные ося под распределительные валы. Сейчас так отфрезерую, ну вот сама деталь, ту, которую будем делать. Так отфрезерую и снизу то, что должно вылиться. Оставлю каналы маслонакопителей. Зафрезеровал под одно крепление, под второе крепление самого натяжителя, самих успокоителей. В общем, ребятки, я думаю, все должно выйти. Весь процесс самой обдирки, я думаю, показывать не стоит, потому что это нудно и долго. И делается это не так быстро, как хотелось бы. Так просто пооперационно покажу и покажу уже основную сборку. Всем спасибо, смотрим дальше. Итак, вышла такая вот деталь, видите, со всеми своими премудростями. Это то, что я старое вырезал, но это планка, от которой я делал расчет на саму деталь. Вот, видите, такие сопряжения, вот такая вот фрезеровка. Сейчас покажу, как будут фрезероваться сами маслотоки и как это все вообще сопрягается. Делаем врезание и начинаем на поворотном столе набирать нужную глубину и, собственно говоря, вот так вот это все дело по кругу, спеша не спеша, добавим опять глубину и пошли до глубины 3 миллиметров. Одним словом, рутина, ничего интересного, потихоньку, не спеша. Процесс длинный и долгий, спешки не любят. В обработке идут последние штрихи, деталь уже имеет вот такую вот форму, отфрезерована, видите. Кто-то скажет, почему я больше не показал, поверьте мне, показывать особо некогда, надо думать головой постоянно, думаю. Итак, с вами Юрий Дзеркаль, я заканчиваю работу на головку Ford Transit 2.4 CDI-шка. Смотрите, что получилось. Это отчет о проделанной работе. Самой работы. Работа была такая, не из простеньких. Довольно-таки было тяжело. Я просто ищу кусок, который я вам хочу показать. Тот, который был вырезан. Вот он. Вот, смотрите, было у меня разбитое такое вот место. Я вот это все дело вырезал, выкинул. Вот та часть, которая вообще выброшена. Самое главное, что я получил вращение распределительных валов. Вот валы вращаются, если вам видно. Вот кулачки приходят, поднялись кулачки, опускаются кулачки. На этом валу аналогично. Все то же самое. Дальше я не обтягивал, обтянул всего лишь 8 болтами. Имею подвижность распределительных валов. Но это самое главное. Сейчас я разберу и покажу вам внешний вид детали, которая получилась. Под ося коромысел остается выполнить резьбовые крепления и на протоке масла. Одно и второе. Это уже мелочь. По сравнению с тем, что было с головкой сделано. И с самой постелью. Вот, смотрите, вот такая вышла постелька. А, еще один полочек. Вот такая деталь. Всем вам показываю. И вот внешний вид той части, которую я благополучно вырезал. Что сделано?
Сделана абсолютная вставка. Вот вставка. Отсюда. И вот рез тоже. Вот рез. Вот рез, видите? Есть протоки масляные, центральный масляный канал, соединение и подача масла на одну шейку и на другую шейку. Можно считать, работа выполнена. С вами был Юрий Зеркаль. Спасибо за просмотр. Звоните, обращайтесь, приезжайте, пишите. Всем буду рад помочь, встретиться, пообщаться.